вот мы едем в Болгарию. Вот Вова за рулем. Вот, приближаемся к Приднестровью, уже близко. Молдавское радио играет. Тут уже практически лето. Так и надо, сам виноват. Я про нее забывал и часто не замечал. Первая небольшая остановка. Мы на этой чудесной Наваре. Олежек на FG-хе. Серьезно подготовленный. А вот самая серьезная машина в нашей экспедиции. Заряжена вообще. Чужой, чужой, подожди, дожди, дожди. Я оставил любовь позади. И теперь у меня впереди. Да, вот это Молдавия, это сказочная страна. Да, такая дорога интересной разметки. Посередине полоса для камикадзе. Типа мост Патона, только чуть поменьше. Дожди, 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 подожди, дожди, дожди. Я оставил любовь позади. И теперь у меня впереди. Дожди. Вот это, наверное, какое-то здание. Принял. Дожди, я оставил любовь позади, и теперь у меня впереди. Дожди, дожди. Ты что там видео не снял той чудесной дороги? Что-то тупанул. Вот мы продолжаем наш нелегкий маршрут по Молдове. Молдова самая длинная страна в Европе из-за их высокого качества дорог, превзошли даже украинские. Так и надо, все говорят, так и надо, сам виноват. Я про нее забывал и часто не замечал. И наконец потерял, терял, терял, подожди. Подъезжаем к первому лагерю, вон маньяки отрываются. По асфальту маньяки пошли. А мы идем по правильному пути, четко. Блять, Руслан, может так боком поставить. Люди по бетонке, тоже проехать 900 километров, чтобы ездить по бетонке. К чему мы шли? Туда, непонятно. Куда мы пришли? Мы ж, Руслан, у нас скоро будет, типа, блин, да что ты меня пугаешь? Я Молдавию прошел. Дожди, дожди, дожди. Я оставил любовь позади. И теперь... Да, вот 900 километров позади. Все нормально, подъезжаем к лагерю. Тут был дождь недавно. Судя по лужам, даже в чистом поле. Хорошо. Вова тут что-то прокладывает новый маршрут. Дожди, подожди, дожди, дожди. Я оставил любовь позади. Продолжение кончилось, ровная дорога. Вова дрифтит, теперь бросает грязи. Летит
как на ракете. А что, серьезно не тянет? Она тянет, ну, гребет нормально, но ее носит просто очень сильно. Потому что нету процессора, ни хрена там поставалась по 5 миллиметров. А вес машины большой. Оно ее жопу таскает, сделав вправо. Блять, главное, чтобы не спустило в болото. И подожди, дожди, дожди. Я оставлю любовь позади. Румынский оффроуд. Едем по дамбе. По валу точнее, да? По глиняному. Глиняно-земляному. Скажи, слева Болгария. Сейчас болгарские пограничники нас жучат. Да, Болгария на той стороне Дуная. Мы вот... Белую ночь, сирень и листву, ветер качает то робкий, то смех. Врубаемся в новой точке. Сейчас мы врубимся. Только что Руслан чуть подлебедил меня, все нормально, идем дальше. Белую ночь, сейчас, когда я усну, приснится мне.